сейчас встречайте, почетный гость Грушинского фестиваля, член жюри Александр Вольдман. Добрый вечер или доброй ночи, как правильно. Бубенцы отплясывают звонко, разговор ведя неторопливый. Вы куда меня несете ноги с головой осеннего разлива по болотам? Прямиком в тумане, не надеясь на бродягу случай, в торопях нам много обещают, а потом все делают как лучше. Обещали, только больно поздно. Поманили, да не удержали, по лихим дорогам да по разным. Побежали, слышишь, побежали, а потом, как утром с опохмелья, так что сам идти куда не знаешь, как проклятие шепотом елейным. Не обманешь, милый, не обманешь, я и сам не знаю и не верю, каждый раз по осени болея, но все то, что нам наворожили, прожалею, слышишь, прожалею то, что было. Нет того в помине, только бьет висок неторопливо. Вы куда меня несете ноги? Осеннего разлива. Я снова вернулся выйти в этот мираж, в эхо твоих ресниц, в этот застенчивый, странный мир без имени и границ. Я снова вернулся в эти глаза, чтобы не сойти с ума. Я был не один эти тысячи лет, и ты была не одна. Вокзалы, перроны, и дело в том, и некого здесь винить, что все километры твоих дорог плели расставаний нить. Но сквозь невезение и месяц май, и через твое нельзя, я снова вернулся в забытую дверь, чтобы найти тебя. Вернулся, вернулся, ты слышишь, я эхо шагов вдали. Сумерки, пыльный сухой асфальт, застывшие фонари. Не надо, я помню свои слова, я сам их тебе сказал. Я столько времени шел до тебя, что навсегда опоздал. И вот я вернулся в этот мираж, в эхо твоих ресниц. Ну что поделать, старый друг, брось вспоминать, давай скорей. Допьем вино своих разлук, ненужных лет, прошедших дней. Они простят, так Бог подаст, и рвутся в клочья у дела. На ржавых скрепах якорей играют зайчики
утра. Мы раньше не были мудрей, но было ясно все без слов. Все было искренне добрей у тех бесхитростных костров. И подпевалось горячей, а на рубахе липла соль. И звали капитана Грей, ну а мечта звалась Ассоль. Теперь хватает кутерьмы, и за двоих не разберешь. Так что не пережить зимы, но это ты, приятель, врешь. Вновь заревет в ночи прибой горячий чай, веселый ром. В конце нелегкого пути да будет свет и будет дом. В конце нелегкого пути да будет свет и будет дом. Ну что поделать, старый друг? Спасибо.